Знаете ли вы, как нужно заниматься уборкой согласно учению фэн-шуй? Необходимо убирать все вещи, которые вы не носите в этом сезоне. Необходимо выбрасывать или отдавать все вещи, которыми вы не пользуетесь больше года. Необходимо заклеивать, зашивать и чинить все вещи, которые требуют такого ремонта. А также нужно регулярно заниматься влажной уборкой и проветривать помещение. Тогда в вашем доме будет царить хорошая энергетика, будет хорошее самочувствие, успех в личной жизни, в учебе, в работе и в других сферах вашей жизни. На нашем канале есть и другие советы фэн-шуй.